В ночь на 18 июня 2025 года в Бока-Чика, штат Техас, произошел взрыв прототипа корабля Starship S-36 компании SpaceX во время подготовки к тесту двигателей. Около 23 часов через полчаса после начала заправки ракета взорвалась, выбросив клубы черного дыма. Причина пока не ясна. Возможно, прорыв баков или сбой баллона высокого давления. Пострадавших нет, но инцидент может задержать планы SpaceX по запуску Starship для Starlink и миссии НАСА на Луну.